Yo vine, fue a esto. Não tô conseguindo, não. Oh my god, I'm really О, самое время понежиться в кроватке. И... Мужик, давайте сюда поиграть со мной. Ой, это классно. Я тебя не знаю, я с тобой не знаком. Давай вперед. Кто-нибудь позвоните в скорую. Спасибо за колбасу, я домой. Gübür, Хватит обзываться. neredesin? Я тебе не сына не дебуш, поняла? Gübür. Хватит! Слушай, еще одно слово, я скину телек. Gübür. Все, ты нарвалась, телеку концоху сейчас. Ах, какой чудесный день. Демон! Умолите, демона нападает! Несите красивый! А ну идите, дух свирепый, я сейчас тебя... Что? Это что, лишь палка? Фу, напугала. Так и манит, а? Так и манит, чертовка, так и манит. Так и манит, я не знаю, может так посмотреть, я не хочу этого, но оно так и манит. Чертовка манит, О, свежий, мужичек! Представляешь, пришел сейчас на кухню и забыл зачем. Зачем я на кухню пришел? Ну это как-то связано, знаешь, с холодильником. Мухи надоели, дихлофос бы, черт не упоминай! Чё, кто упоминал дихлофоса, а? Дихлофос идет провалить! Как же вкусно пахнут, а? А можно мне вот этот пропуск? Так, постойте, я уже 2 часа ничего не ел, я бы столько не прожил. Давай, хватай, раньше, чё ты, блин, во, молодняк пошел, вечно их учить надо, а то мышей не наловит. Давай, хватай, ну, давай, прыгай. Чё тупишь, прыгаем, во, молодняк, шорча, мышка убежала, крыша махнула, что ты не догонишь никого, ну, господи. Я люблю воскресное утро, когда можно спокойно поспать. Тебя никто не трогает, и ты просто спишь. Shouldn't have been playing with the wrapper. Sure, she will solve the Quit it! You're driving me nuts. Patients, call USA Vein Clinics.
Fucking go. You wanted to go out, now go. Yeah. Be careful, babe.